Всем привет, друзья! Сегодня я буду гимн России у меня сегодня будет. Я сегодня вам... ладно, гимн России. Я буду включать музыку и сам петь. Давайте. Я набираю гимн России без слов. Без слов это лучше всего. Твою мать. Сейчас, подожди немного. Да ёпарасоте. Оп. Слов. Я буду петь. Давайте. Это не гимн, если что. Жопа. Yeah.